Новые русские едут через деревню Мордвина. Москвы. На это самое. Направление к двери. Со скоростью к стойке. Значит, не видит, не пофигу. Со скоростью к стойке Проезжает по, по деревне. А здесь мужик приезжает на лошадь. Папа, мужик по ту сторону. Лошадь по другой. в третью. Мужик упал, боком ударился. Сознание потерял, очнулся. Смотрит, так же это, Изображает. Ага, новые русские сбили. Прошу тысячу баксов, скажи, что два раза сломали. Потом говорит, зачем сейчас тысячи баксов вообще ничего? А пошел две тысячи. Скажу, что пять сломали. У нас же деревья, рентгены, да нет? денег, да, что сломали. Вот, вот эти так выходят, площадка, подходят, просто к кому все бьется, и раз пистолет, и стоит подходит к уху. только подходит. Уже, да и себя чувствуешь? Ой, вот чуть-чуть добавили. Ха-ха-ха-ха. приехали три женщины в поезд. Допустим, в Иркутск. вы что проехали? Чуть дальше свернулся. Уже все темы обговорили. Вот они, тема, кому какие мужчины нравятся. Она говорит, девочки, вот, мне нравятся военные. Форма красивая. Вот, и денег много сейчас получает уже. Вот, нормально. Дорогая. Мне девочки. Кого любить, так это спортсмены. Вот это классные мужики. Вот. Рука дашь рука, нога дашь нога. Третья мужиках не, пони, не понимаете. Кого любить, так это индейцев. Вот это мужик четвертый говорит. Не, девочки, лучший, лучший мужик это Абрам Семенович. Вдруг что не в полке мужик спальцев. Ранили жизни представься. Мастер спорта майор Ченгачков Абрам Семенович. И он совершенно слепой. Один за одним глаз. Ну, пошли по девочке. И тут еще до него, тут типа, по деревне, по лесу. И он тоже с а одним глазом идет слепого. И попадает с глазом на сучок. Ну все, мы пришли. А кто это не Здравствуйте, девочки! Я говорю, это хитрые иголки, хрен его знает, что так. Видишь, как все смотри, не мешай. Мужская вот, спрашивает, доктор ему по елочкам расскажет. <связываем> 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 Жена возвращается с корпоратива. Вот, задержалась, естественно. Уж такой злой, встречает. Да, ты что, так сложно? Она говорит, зайка мой молодец. Все, все танцевали, я не танцевала. Все целовались, я не целовалась. вот все, все, все купил, я не пила.

Ладно, анекдот. Да, вот. что, ну, все равно нам нужно, что не вы знать. Значит, мужик, вот тут его одна военный, да? Уволился с армии. Вот, ничего не, делать не мог, кроме вот, рыбалки. Рыбалки, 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 рыбалки рыбачки Решил вот. открыть свой магазин. Ну, да, открыл, естественно, магазин, Обосновал его рыболов, начал там продавать. Вот, удочки, лески, там, все хорошо идет, ну находит особого нет, так держится на плаву. Вот. Ну, в общем, дошло до того, что начал в этом магазине продавать, начиная от Тампакса, заканчивая Мерседесом. Вот. Магазин ну такое было раньше. Вот. Приходит ему мужик на работу заниматься. Хочу это Еще и дикая. ха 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 хозяин, возьми на работу. Кем, грузчиком стоит. Ты где нету, ты возьми, продавцов нормально, висеть не сможешь. А ты, ты, ты возьми на испытательный срок, так потом увидишь. Ну давай, на испытательный срок не неделю. Через день, да вот магазин два раза выше. Через два дня, пятый раз выше. Через три дня, десять. Ну, хозяин решил, может, правда, Ой, новый продавец, торгует так здорово. Ну, решил посмотреть, как он торгует. Ну, так, из-за косичка выглядывай. А тут как раз новый выпуск, друзья! Бэк, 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 ку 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 на 0,5. Классно. Там папа ее. Ну, давай. Купи телеску 0,15. Ты любую рыбу держишь. Ну, давай, облез. Уточку купи телеску. Куда хочешь, бабушка. Ну, давай удочку. Ну, ты-ты, классный по-пацану. Ты-ты-ты, классный покупатель. А если попоишься на лодку, там же ты-ты-ты камши. Ты, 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 кхе, это удочку, забросишь. Покупай лодку. Ты, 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 покупай с трансмотером, ты ж не можешь пиздеть. Давай, ну молодец, ну ты классный пацан.